Всем привет! Сегодня 23 января. Работа продолжается. У меня немножко сейчас задержка происходит, но я решил пока затопить камин, попробовать его. Я вам покажу, что получилось. Потому что холодно сейчас, холодно в доме, ну, на улице ночью -1, высокая влажность. Хотелось бы немножко прогреть. Так что я это сделаю. Да? Сейчас вы увидите. Вот, я разжег камин. Условия были мне поставлены жесткие, чтобы я должен вокруг камина сделать все таким образом, чтобы не было здесь материалов, которые могут загореться. Ну вот, пришлось оббить это пока мясовым металлом, положить цементную плиту вниз. Ну и он хорошо горит, Интересно то, что я включил конвертер, катализатор. Вот этот катализатор, который находится вот там, в том углу. И дым, практически дыма не видно. То есть из трубы дымовой почти не выходит дым. Вот. И сейчас вот проверим. Вот эта ручка управляет количеством воздуха. Сейчас полный воздух идет. При полном полное, ну, самое активное сгорание идет. Вот, и теперь я сделаю минимальное горение. И сейчас посмотрим, как при минимальном горении оно начнет все меньше и меньше. Вот таким образом тлеть может часами. И давать тепло. Вот так. Теперь открою. Горение активизируется. Я сейчас снимаю это видео, показать, что идет процесс горения в этом камине. Он идет, как бы, камин разогрет, и там горят дрова. Процесс горения относительно медленный, то есть это должно гореть долгое время. Дым почти не видно, потому что он дожигается практически полностью. То есть выходит, наверное, только пар и полностью CO2, как бы CO2, да, по-русски. То есть черного гари нет никакой, вот с дымовой трубы. Мне нравится этот факт, что этот камин сжигает дрова очень чисто и полностью. То есть у него довольно высокая КПД. И да, он действительно дает довольно много тепла, но недостаточно, чтобы обогреть еще дом. В доме много дыр и там сквозняков, так что пока еще недостаточно. Все, пока. Он идет медленный процесс горения. Сейчас надо встать, чтобы отражения не было. Вот. Практически оно горит медленно и нету, почти нету открытого пламени. Только угли. Ну и так, наверное, оно будет в таком состоянии, может быть, часа 3 давать тепло.